Как сделать вот такое до-после без утюжка и вреда для волос? Если вы тоже обладательница волнистых, пушистых волос, как и я, и вам не очень нравится отражение Хагрида в зеркале, то я нашла способ, как это исправить. Раньше я просто пользовалась утюжком ежедневно, убивала свои волосы и пахла как горелая псина. Но недавно я узнала, что существует насадка для фена специально для непослушных волос, которая просто их разглаживает моментально. Всего пару минут и вот такое до-после. Это просто шок, девочки. Артикул в описании.